Добрый вечер на тропическом острове. Сегодня у нас лонгрид. Сегодня я, как и молодой этнограф из гайдаевского фильма, буду изучать старинные народные обряды, традиции, тосты. И для начала хочу обратиться к такой традиции, как выкуп невесты. И мне посчастливилось не только записать эту традицию, но также местами поучаствовать в ней. Большинство из вас, конечно, с этим не сталкивались здесь, поскольку оно вам без надобности. Не вышел из меня менеджер по продажам, прямо скажем. Но зато вот вышел такой дисклеймер и спойлер. Итак, человечество за века своего развития породило целый зоопарк различных традиций, касающихся свадеб, брака. И этот зоопарк даже местами напоминает больше серпентарий. Раз уж мы упомянули вскользь знаменитую гайдаевскую комедию, то в разрезе данной темы нельзя не вспомнить славные традиции выкупа на Кавказе, где, как известно, такса составляет 20 баранов, холодильник финский, хороший. И путевку на курорт в Сибирь. Нам же, как выходцам Восточной Европы, наверное, ближе и понятнее другой фильм, в котором также показаны традиции выкупа, или скорее наоборот, приданого за невестой, а именно там, где за ней дают 10 тысяч рублей, одеяло домашнее в монастыре выстиганное, платье из мухлинталя, браслетку из 5 рубликов, скобяную лавку и говорящего попугая в придачу. Кстати, о птичках. Попугаев в Таиланде тоже хватает, но предпочтение здесь отдают певчим птицам и боевым петухам. Такие традиции. И традиции выкупа невесты здесь тоже есть, и он называется синсот. И выкуп невесты – это не про товарно-денежные отношения, не про оскал капитализма, это про уважение к родителям невесты за их труды, за то, что они воспитали прекрасную дочь. Понятно, что в историческом разрезе изначально этот выкуп, это подношение совершалось скотом, рисом, землей. Но с приходом в Таиланд кондиционеров, европейских туристов и японских транснациональных корпораций все стало куда более прозаично. Наличные, золото, недвижимость. Иногда от своих тайских друзей я слышал такую мысль, что рождение дочери в семье – это благословение Будды. Это как выигрыш в биологическую лотерею. А уж, поверьте, играть в лотерею у нас ой как любят. Ну, впрочем, это тема для отдельного исследования. Почему так?
Знаете, как говорят, взрослый мужчина – это случайно выживший мальчик. И для Таиланда эта мысль особенно актуальна. Тайские мальчики, они приносят в дом лягушек, запах самогона и общественное порицание. А дочь в семье – это инвестиция в спокойно обеспеченную старость и ее воспитание. Это бизнес-проект, способный со временем отбить вложения и принести хоть какую-то прибыль. И сразу еще один спойлер, такой себе стартап, не обернулись бы убытком нам прибыли сии. Как это выглядит в идеале? Когда дело близится к свадьбе, родители жениха и невесты встречаются, обговаривают размер выкупа и прочие условия. А именно, каким образом, например, этот выкуп будет использован. Как определяют размер? Здесь, опять же, какого-то волшебного прибора, который показывает, кто ты, пацак или благородный четланин, не существует. Все на глаз. Все на глаз. Но основной принцип простой. С одной стороны, это должно быть необременительно для родителей жениха, а с другой стороны, это должно быть неунизительно для коллектива. Понятное дело, что выкуп, вернее, сама церемония, само подношение выкупа, это для тайцев вопрос престижа, и все должно быть обставлено как в лучших домах. Иногда живых денег на это просто нет, а потому доходит до смешного. Например, следите за руками. Родители невесты предоставляют на время запрашиваемые ими же деньги родителям жениха с тем, чтобы они потом, вы понимаете. Или же берут на время деньги в банке, на время свадьбы, берут мелкими купюрами, чтобы пообъемнее смотрелось на серебряном подносе. И, насколько я понимаю, это какие-то неофициальные займы. То есть все выглядит как в мультфильме «Ограбление по-итальянски». «О, Антонио, ты идешь в банк, чтобы взять деньги на выкуп? Удачи тебе!» Ну и в банке тоже работают свои люди, у которых есть знакомые, которые приглашены на свадьбу. То есть в сельской местности все всех знают, и все это как-то неофициально решается. А на следующий день эти деньги возвращаются обратно в банк. Когда мы ездили на свадьбу к родственникам жены, выкуп был 60 тысяч бат. Но это не самые богатые люди из провинции. По телевидению иногда мелькают свадьбы местных селебритис, которых в Таиланде называют хайсо, а в Париже демимонд, если вы понимаете, о чем я. Так вот, на этих мероприятиях размер выкупа исчисляется миллионами бат. И если выплачиваются живые деньги, а не так, чтобы просто показать, то дальнейшее использование тоже допускает вариативность. Вообще-то подразумевается, что этот выкуп является залогом, и в принципе иногда тайцы используют для его обозначения слово «маттям», которое так и переводится «залог». Если по каким-то причинам невеста не соответствует заявленным ТТХ, то она возвращается владельцу обратно, а они возвращают залог. Понятно, что при этом невеста должна быть не битая и не царапанная. На практике мне такие случаи неизвестны. На практике, как правило, эти деньги просто отдают в новую семью на покупку дома,
земли, машины, на свадебное путешествие и так далее. Или же родители невесты оставляют себе полностью или частично как возмещение их трудов. А теперь мой случай. Когда я впервые узнал о таком замечательном обычае, мы уже были немножко беременны на тот момент, если не ошибаюсь. Она как-то обмолвилась, в Таиланде вот еще такое бывает. Я, конечно, на тот момент ничего практически не знал о традициях, об обрядах. Немножко напрягся и говорю, ну и какая же сумма может спасти мать тайской интеллигенции? А она говорит, да ладно, расслабься, что ж мы, звери какие, за живого человека деньги брать. Но кровь из носу нужно совершить обряд. Вот просто кровь из носу. Что за обряд, какой обряд, не раскрывалось в силу языкового барьера, вот его просто обязательно по-любому нужно сделать. Потому что без обряда не по-людски. Она все время твердила make merit, make merit. Ну хорошо, надо так надо. Поехали мы, значит, к тещеньке за родительским благословением. А у жены в анамнезе, надо признаться, отношения с родителями натянутые, сложные. Ну, то есть мама-то ей, конечно, благоволит всячески и потакает, но там отчим, как я понял, играет главную скрипку в семье, а он такой человек сложный. Ну, в общем, приехали мы к родителям. Плохо помню этот момент. Давно это было. Но атмосфера такая неловкая и гнетущая, честно скажем. Отчим посмотрел на меня, сел в машину и уехал. Ну, а они там о чем-то с мамой поговорили, на чем-то сошлись. Но мы же приехали сделать обряд, и пошли мы с этой целью в ближайший буддийский храм. Взяли какие-то фрукты, вот эту ритуальную оранжевую корзинку с предметами первой необходимости для монаха. Деньги в конверте, разумеется. Сделали подношение, монах нас окропил, почитал мантры, повязал ниточки, сказал напутственные слова. Ну, на том весь обряд завершился. В общем, если вы были пятой, шестой парой у ведущей в ЗАГСе, то примерно представляете, как это могло выглядеть. Но жену вот прямо отпустила после этого. Знаете, она преобразилась как Петя Пяточкин после того, как он посчитал слонят и с облегчением выдохнул. Ну, теперь я усну. А где же деньги, спросите вы? Денег на тот момент было вот в аккурат, чтобы доехать к родителям в один конец. А на обратную дорогу уже занимали у мамы. Так что в моем случае все вышло как в песне. Яву-яву, взял я на халяву. Потом уже, правда, когда встали на ноги, отправил к тещеньке недостающие на якобы покупку нового дома и на строительство дома в Исане для биологического папы жены, а уже после его смерти на переоформление его земельных участков, ну и там по мелочи. Это я к чему? К тому, что такая зацикленность тайцев
на форме перед содержанием, о том, что им важнее шашечки, чем ехать, ну, она может показаться немножко странной, но если обратиться к своим обычаям, традициям, обрядам, то там тоже вы найдете такого, что на голову не налезет. И в любом случае это их культура, их обычаи, и нужно это принять и даже уважать. И вот теперь я, как молодой отец вполне взрослого тинейджера, волей-неволей задумываюсь, а сколько взять за нее и как использовать. Раньше ответ приходил быстро, ну, меньше миллиона я точно не возьму, иначе мои мулаты меня просто не поймут. А если больше, то насколько больше? Потому что сколько бы ни было, оно все равно не покроет школу, гимнастику, фортепиано и вот это вот все. А теперь и вовсе начинаешь задумываться, как бы, несмотря на ее ангельский характер, не пришлось еще и доплачивать. Вот такая история, такое мое личное участие в этнографической экспедиции. Как видите, мне, как Шурику, не пришлось, к счастью, выкрадать невесту, но, тем не менее, немного лично поучаствовал в старинных обрядах и традициях. Спасибо, что досмотрели до конца или дослушали. Теперь я вам официально должен папайя салат. Если было интересно, напишите в комментариях, было ли что-то знакомое, неожиданное, смешное или наоборот странное. А если вы проходили через подобные межкультурные истории, как и я, поделитесь, как это было у вас. Ставьте лайк, подписывайтесь, жмите колокольчик. Все как полагается. Все как полагается, чтобы не пропустить новые истории из тропических будней нашего острова. До встречи. В эфире был этнограф, который хоть и не заплатил за жену, но до сих пор платит и за гимнастику, и за фортепиано. Пока-пока. До встречи.